Так, сегодня 19 июля 2025 года, 19 часов 9 минут по центральноевропейскому времени, 20 часов 9 минут по городу Джохару. Сегодняшний наш стрим называется «Трамп готовит сюрприз Путину». И вторая тема ВЧК с его резолюцией 2002 года. 141 стрим на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. И с нами снова Аят Адигов по субботам на русском языке, как обычно. Всем тем, кто находится во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, либо фашистской России, пожалуйста, заботьтесь о вашей безопасности. Все остальные присоединяйтесь, задавайте вопросы. Наш стрим идет на официальной странице Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, Президиума правительства ЧРИ в Телеграм и на YouTube-канале, и на TikTok-канале Аслан Арцуев, и в YouTube-канале Реалити. Передаю слово Аят сразу вам. Да. Добрый вечер, дорогие друзья. Салам алейкум, ой махкой. Дан раскоматах амялдештуй исключительно, но нагах ночимата дюся мы можем тоже говорить и по-чеченски, если отвечать как и когда по-чеченски говорим, на русский может отвечать. Наша тема так вот не случайно названа, потому что мы сейчас видим, что Трамп в своем интервью заявил недавно, что он хочет преподнести сюрприз Путину. Что за сюрприз он хочет преподнести, об этом мы можем догадываться. Скорее всего, это то, что все эти вот месяцы, сколько не пытался Трамп как-то привести в чувство Путина, чтобы он прекратил войну против Украины и сел за стол переговоров. Он так или иначе пытается уйти от этого вопроса. Ну, естественно, здесь, чтобы он там не говорил, как бы ни говорил Трамп, тот уходит, и снова каждый раз после его вот этого разговора он начинает бомбить и все больше и больше убивать украинцев по всем городам. И, как выясняется, в этом вопросе, конечно, наибольшую помощь ему оказывает Китай, Путин. Но Китай это отрицает, в то же время, хотя отрицает, всем это очевидно, потому что он закупает у него нефть, закупает другие полезные ископаемые по дешевой цене, естественно, и дает ему разного рода, значит, и технические вот, элементы, которые могут способствовать расширению этого военного очага против Украины. И к тому же, как нам известно, их министр иностранных дел заявлял, что война в Украине против, значит, киевского государства, скажем так, выгодна Китаю. Китай всячески вот пытается сохранить вот эту ситуацию, чтобы, как бы то ни было, и Россия, и, скажем, вовлеченная сюда Вашингтон и Запад, они вместе все вот здесь вот себя друг другу, значит, перелопатили, перебили, и в конечном итоге тогда это все лучше, конечно, для Китая, скорее всего. В этом процессе, естественно, принимает участие Индия, которая последние, скажем, 20, 30, 40 лет она нарастила свой потенциал экономический и выходит в экономические передовые государства мира. Это очень густонаселенная, значит, территория, где-то население, которое больше даже, чем в Китае. По последним данным мы видим, говорят нам об этом данные. Что же предполагает вот делать Трамп, если он хочет преподнести какой-то сюрприз, скажем, Путину? Какой сюрприз это может быть? Он дает ему 20 дней, то есть 50 дней,
И если в течение 50 дней он не решит этот вопрос, то, Мгм. значит, он будет ему давать максимальное количество вооружений, и чтобы Украина могла, значит, отбивать атаки, и могла бы, значит, сделать так, что мало не покажется Москве. Будет ли это или нет? Или это очередной такой вот сюрприз, который преподнесет на самом деле не Путину, а, скажем, остальному миру и, скажем, Киеву? Вот этот вопрос, который сегодня интересует нас и о котором мы вот поговорим. Мне кажется, что мы не можем сейчас точно утверждать, что этот сюрприз будет преподнесен в полной мере против, скажем, Путина и Российской Федерации России. Ну, какая причина, в принципе, какая причина, почему все время эти сюрпризы, все это отлагает на 2 недели, на 3, на 4 или меньше, не садится за стол переговоров, приглашает на встречу снова, значит, стамбульскую встречу, которая ничего не дает. Что желает и чего они хотят? Если задуматься над этим, конечно, мы можем прийти к такому выводу. Запад не желает распада России. И в то же время не желает, чтобы Россия победила Украину. То есть, что делать? Это такая тупиковая ситуация. Если он не желает распада России, значит, победа Украины тоже здесь как бы не очевидна тогда. Если он не желает распада России, каким образом Запад и Америка будут способствовать тому, чтобы Украина победила? Если Украина победит, что будет? То, очевидно, это будет процесс, начнется развал. Как теперь сохранить Россию, если она потерпит поражение в этой войне? Вот такой вот, знаете, непонятный такой сюрприз, который сейчас, собственно говоря, угрожает Путину Трамп, президент Трамп. Но мы здесь видим, что много здесь причин, которые могли в первую очередь, конечно, все связано с тем, что не соблюдается международное право, что Путин и его команда – это империя, которая захватывает чужие территории, нарушая грубейшим образом все это международное право, которое принято Западом. Мы вот об этом как раз говорим. Что может сделать против ситуации сейчас Путин? И что он намеревается сделать? Мы видим, что он активизирует военные действия, он каждый день засылает туда, значит, свои дроны, шахеды, ракеты, и активизирует. И, естественно, вот эти 50 дней он пытается поставить собственное условие такое, чтобы Киев сдался. Сдался Киев или нет? Маловероятно. Потому что за все это время, которое вот воюет сегодня Россия против Украины, они не захватили той территории, которая могла бы быть, вот, например, пример приводили, даже больше, чем Люксембурга. Территорию Люксембурга не захватили они. И в этой ситуации это говорит о том, что, скажем, что Россия не способна ничего сделать для того, чтобы захватить, с одной стороны, территорию Украины и надломить, скажем, тот режим, который сегодня существует в Украине. Американцы, я насколько вот наблюдаю, слушаю разных вот деятелей, политиков, блогеров, действительно здесь и в статьях, и везде пишется, что на самом-то деле вопрос сейчас стоит о том, как решить эту проблему. Можно ли решить мирным способом? Видим, нельзя. Можно ли решить военным способом? Видим, что после этого может оказаться тупиковая ситуация, когда развал России может принести в какую-то вот непредвиденные
ну, скажем, событий, скажем, в мире. Потому что там это атомное оружие, потому что там те люди, которые сидят, Путин, который сидит во главе этого государства, может еще какой-то номер выкинуть, хотя маловероятно. Но все равно они это тоже не исключают. Что же делать тогда? И вот в этот момент, вот я вот здесь слушаю разных политиков, читаю некоторые статьи, из которых вот вижу, что, оказывается, вопрос стоит в том, что Трамп и его команда, они готовят какой-то план мирный, который хотят к концу 50 дней, и чтобы этот план практически мог быть осуществлен. За план. Реализуем он или нет? Готов ли этот план? Мы еще, собственно говоря, можно говорить о том, что он готовится и преподносится, будет преподноситься Трампу. Вот как быть? Какие они хотят сделать сюрпризы? Если рассуждать о том, здесь можно говорить, что здесь идет борьба вокруг, значит, власти самой Украины. Эти власти Украины есть некоторые претензии со стороны президента Трампа и власти. Они считают, что на территории Украины там действует российская агентура. И она проникла настолько сильно туда, во власть Украины, что практически победа в этом случае, если победить в этом случае, то там останется диктаторский режим во главе с Зеленским, и Зеленским, собственно, якобы не может управлять этой страной. И не сам Зеленский якобы управляет. Так ли это или нет? Вот вопрос в чем. Поэтому сюрприз, который мы будем ожидать от самого Трампа, покажет нам в скором времени, что это такое. В разных вот передачах, в разных газетах, статьях, которые мы можем с вами читать, можно обнаружить, что здесь идет атака и на действующую власть сегодняшней Украины. То есть они хотят сместить власть Украины, разные течения, разные, такие, сякие. И в этой ситуации мы можем думать о том, что если сегодня будут пытаться сместить, скажем, власть, которая есть в Украине, то получается, что, значит, эти западные страны или какие-нибудь другие деятели большие, или Китай, или сам, скажем, Трамп, Вашингтон, они могут способствовать тому, чтобы но вопрос в том здесь, с моей точки зрения, если даже это так, то должно быть строго в рамках международного права. Устава ООН, действующего будет современное международное право, таковым, значит, закрепляться. Или это идет в разнос того, что современное международное право не будет считаться и будет вот это так называемый реаль-политик. Вот вокруг этого как-то здесь поговорить. Давайте вопросы, если есть, Аслан, поговорим, что это может быть и как. Аслан, я вот закончил, пожалуйста. Спасибо. Друзья, напоминаю вам, задавайте вопросы, и вы их на тему, вот сейчас конкретно, о чем мы обсуждаем, и я их зачитаю, и Аят на них ответит. Аят, пока вопросов нет, я бы хотел, сказали, что по смещению Зеленского, например, что это как бы, ну, как бы, может играть на руку врагу. Ну, вот смотрите. Да, конечно. Ну, вот, например, есть Валерий Залужный, да, и его очень сильно уважают. И вот вчера смотрел там одного блогера, и он рассказывает о том, что как бы, ну, на Западе хотели бы, чтобы вместо Зеленского пришел Залужный там и так далее, и так далее. Ну, во время войны это как бы была эта тема сперва, потом из-за войны она была отложена по поводу выборов, перевыборов и так далее. Как вы считаете, вот если, например, поддержка
Зеленского меньше, а если поддержка Залужного больше, то не лучше ли было бы в это время, ну, так аккуратно, не нарушая закон, в соответствии с международным правом, в соответствии с Конституцией, законами Украины, провести выборы и, например, избрать другого президента, если, например, у Зеленского, например, не такой большой рейтинг среди населения. Но определить, какой у него рейтинг, сегодня невозможно. Ну, Почему? трудно. Потому что мы видели, что за Зеленского голосовали, и он в честных выборах победил. Да. Сегодня, когда идет война, военное положение в этой ситуации говорит о том, что сейчас Зеленского надо сместить, у него рейтинг слабый и все такое, понизился. И это может быть не совсем точно. И, во-первых. Во-вторых, это может быть, так сказать, прецедент, если так можно говорить, прецедент, когда другие страны, которые являются помощниками той или иной страны, потом будут формировать мнение о действующей власти и потом туда навязывать какую-то другую власть. Так? Мы не знаем сейчас, но, по крайней мере, сам метод того, что необходимо, значит, вот таким образом смещать или давление оказывать, да, надо посмотреть, что скажет нам. Это может быть опрос, это может быть, значит, мнение, которое складывается в информационном поле, так, о президенте Зеленском. Но Зеленский победил, и сейчас вопрос не в нем, а вопрос сейчас стоит в том, что будет ли Россия сегодня агрессор изгнан с территории Украины. И если этот агрессор будет изгнан с территории Украины, значит и другие страны, я имею в виду нашу страну, которая оккупирована, я имею в виду Грузию, я имею в виду Молдову, ну, естественно, и другие территории Беларуси, которая подхвачена Россией, и, видимо, среднеазиатские страны, фактически, которые входят в СНГ, которые они там все это крутят, вертят, они находятся как будто бы под лапой у Кремля. Понимаете? И если это так, то как может получиться так, что здесь как бы Путин выигрывает, значит, его система выигрывает, тогда получается. Получается такой, знаешь, ребус. С одной стороны нельзя выиграть, с другой стороны нельзя и проиграть. Вот что делать? Вот эти вопросы поднимаются в прессе, поднимаются и здесь и разные блогеры говорят. Вот если такая ситуация, как быть? С моей точки зрения, необходимо сейчас решить вопрос о, значит, том, что сегодня напал на Украину, напал агрессор в виде империи, Кремлевской империи, надо его приструнить вот в этом вопросе, а не думать о том, что нужно, мол, сместить в действующей власти, сместить, скажем, руководство страны. Это будет как бы тогда победа этого Путина, этого диктатора, и он никогда потом не успокоится, он постоянно будет потом развивать эти свои, значит, идеи, и снова, и, конечно, естественно, он пойдет и дальше, и не остановится. Что, как это решаться будет? Ну, я слышал про этот план, видимо, и другие здесь смотрели и читали про это. Мы не видели этот план. Сколько планов вот выдвигалось, сколько говорилось остановить войну, а потом рассмотрим это все. Пока ничего нет. Вот так мне кажется, что здесь сейчас нужно решать вопрос не о руководстве самой Украины, а решать вопрос о агрессоре, который напал на Украину. Вот что мне кажется важнее. Это в первую очередь. А после этого будут очередные выборы, и народ Украины выскажет свое мнение. Ну, так кажется. И так должно быть. Да, совершенно я согласен с вами, Аят. Ну вот смотрите, если, например, идет война, и есть угроза в лице
КГБ УССР или же агентов, которые внутри Украины находятся. Мы, чеченцы, это вы, наша власть, наше руководство, наше политическое, военное руководство это пережили все на себе. Когда вы побеждаете на поле боя, а внутри страны разными саботажами, разными провокациями, ложью, обманом, манипуляциями люди просто остаются на том же месте, на котором и находились. То есть нет прогресса, нету развития. И есть прямые обвинения, что в Украине есть, и я это сам в своих стримах говорю и вижу это все, что в Украине действует пятая колонна, есть агентура и так далее. Если ее не побороть, разве можно победить на фронте, на войне? Да, на фронте победят, но в итоге получится вот как у нас получилось. В итоге Но получится... я понимаю, то, что твой вопрос правильный, но в то же время здесь мы исходим, что лучше, если сейчас заменить, скажем, или пытаться сместить руководство страны, так, то это что? Это означает, что сменится вот эта вся агентура. Она же не сменится, это же они не могут убрать, или они гарантируют это? Они не могут гарантировать это, потому что она находится в этой стране, действует и мешает, как и у нас, как и в других странах, она мешает этой стране сегодня вести как говорится, полномасштабное сопротивление. Да. Она, значит, делает какие-то свои, ну, насколько нам известно, вот, понимаешь, там в Украине есть какие-то вот агенты или есть какие-то люди, которые доносят России, и они потом стреляют по этим объектам. Не просто так они. Кроме этого, есть много людей, и даже в том числе и молодых, которые это делают. Так? То есть с этим надо бороться, да, это тоже фронт борьбы, это фронт, который нужно очень строго за этим следить. И я вижу вот в Украине такие вот потуги есть, очень даже много я слышал, да, но до конца это и жить трудно сейчас. Эта война идет, и в этих условиях эта агентура засевшаяся, да, засевшая внутри страны, она ведет вот такую вот подпольную борьбу против своей власти. Это, может, те, которые не любят Зеленского, не любят эту власть, и те, которые могут думать о том, что хорошо бы Украина, если была бы в составе этой России. Вот эти люди как раз-таки могут этим и заниматься. Поэтому здесь это палка двух концов. Вот так. Я так думаю. Да, трудно с вами спорить, конечно, да, Да. трудно не согласиться. Вот смотрите, часто говорят о том, что там сменить Путина, достаточно Путина сменить, что это Путин, это война Путина там и так далее. В начале нашего стрима вы сказали, что Запад хочет ослабить Россию, но не ее разваливать, не разделять ее. И как раз в эту же канву ложится то, что постоянно говорят о Путине, война Путина и так далее. И забывается вся система ФСБ, все учреждение КГБ СССР, разбросанное по всему миру, ну, по крайней мере, по Европе и Азии разбросанная большая часть, хотя и в Америке тоже у них своя агентура имеется, и везде она имеется. И как вы считаете, если заменить одного Путина и сделать вид того, что Украина победила, например, какие-то уступки пойти, потом начать, как обычно, юридические хитрости там где-то, но это мы уже в Ичкерии проходили, наверное, вы хорошо помните. И вот если одного Путина смести, допустим, сменить его, заменить его и так далее, и не будут судить все ФСБ, которое, кстати, сейчас всю вину перекладывает на своих военных, как будто они не при делах, они сейчас уже прямо говорят, мы никого на войну не призываем, мы не просто сами, кто идет, чисто долг, совесть, там 5 миллионов там, или миллион рублей, там из-за этого туда-сюда. Но мы вот не зовем они прямо так сидят, призывали все эти годы, а теперь говорят, они сейчас не призывают. Как вы считаете, если одного Путина сменить, то этого будет достаточно для того, чтобы изменить природу этого государства, суть, скрепу их? Ну, мы об этом говорили раньше.
Да. Дело в том, что режим, который находится в России, это диктаторский режим, это диктатура, это империя. И окружение, которое находится, он уже сколько лет, 20 с лишним лет уже управляет, так? Мгм. И его окружение, если его сменить, его окружение и займет эту власть. То есть вот был, скажем, Ельцин. Он взял Путина, значит, взял и протолкнул Путина. Путин взял в короткое время, протолкнул на один срок Медведева, чтобы создать видимость, что там какая-то законность есть. Потом снова сам вернулся. Так что это диктаторский режим в России, так? И там, если там не изменить саму систему власти, ничего не произойдет. А Мгм. вот в Украине там же демократия. Там каждые 4-5 лет меняется и избирается президент и власть. Как бы то ни было, там это есть, так? При всем это законы, конституции показывают, что это так, так? Мгм. Но в то же время, когда сейчас идет война, Мгм. и вот такой вот провести вот такой вот ход тоже неверно, знаешь? Это разные системы власти. Это диктаторский режим, который пытается захватить и, ну, скажем, такими долгим, постоянно сидят у власти. Они командуют, и если даже Путина убрать, убить, то вместо него кто придет? Могут прийти его окружение или какая-то другая группа. Вот эти либералы, которые здесь находятся на Западе, они что, хотят демократию? Нет. Они то же самое, они сядут туда, будут то же самое делать. Они не признают, сегодня не признают они на Чеченскую республику, которая законно была создана, и ведут разные там разговоры, что вот мы там считаем, что мы вот дадим возможность выйти из состава России, Чеченской республики Ичкерия. Они такие разговоры ведут. Так этим самым они и говорят, что Чеченская республика есть оккупированная страна, есть часть России. То есть это те же самые диктаторы. Да. Вот смотри, Инфляция. Украина, она что? Она, значит, в 22 году провела, значит, заседание парламента, Рады и признала, что территория Чеченской республики незаконно оккупирована и осудила геноцид чеченского народа. Мгм. Это разные вещи, поэтому здесь вот подход к тому, что сейчас вот предпринимает, скажем, попытки подхода, такие заявления, мне кажется, они не совсем верные, потому что это приведет к еще большему коллапсу в мире. Если мы сейчас боремся за сохранение, скажем, системы власти международной, демократических устоев, то тогда надо биться за то, чтобы этот вопрос был решен именно в этом ключе. Вот что мне кажется, Асан. Мгм. Вот такая Хорошо. А вот, по поводу, казуса, юридического казуса о непризнании нас, с одной стороны, с другой стороны, принятие здесь нас как беженцев, например, одновременно с этим. И вот, эта ситуация, она, не, оказывает такую вредную услугу самим странам, которые оказались вот в таком подвешенном состоянии. Они нас не признали, и одновременно с этим как бы и нас, и беженцев, как бы принимают, и перед нами какие-то обязательства. Вот. В этом смысле, как вы смотрите, Аят? Э, Ну, в Это этом я смысле смотрю так. Дело в том, что, как мы знаем, Россия, нынешняя Россия, еще начиная с 92 года, начал проводить по всему миру значит, пропаганду, мгм, изображая из нашего народа, из нашей власти, как диктатский режим, как религиозно-фанатический режим, утверждая, что чеченский народ это не род, а какие-то там племена. На самом деле, когда это не так, мы веками боролись и боремся против этой империи, и прежних империй, и сохраняли себя, и у нас было управление путем Мехкела, то есть совета страны. Хотя у нас не было там судебных структур и
судебных наказаний, но были, собственно говоря, свои вот формы подавления тех, кто нарушал те законы и правила, которые были в нашей стране. Несмотря на это, сейчас России удалось по всему миру создать мнение о нашем государстве, о нашем, скажем, народе, якобы мы, что исламские фундаменталисты. Ведь мы же видим, что в мире, значит, существует такое, исламофобия по большей части, так? Это, конечно, неверное, значит, мнение, неверная трактовка, скажем, религии, потому что свобода в каждой стране, говорится о свободе вероисповедания. С другой стороны, они используют вот эти вот религиозные разные движения исламские, которые в то же время тоже себя ведут не совсем понятно. Они между собой не могут, если на основе этой религии единым фронтом выступить, так, единым, они, значит, даже в самой стране десятки разных течений. И в то же время нас туда, значит, наши некоторые деятели думают, что вот так вот через Ближний Восток, через исламские страны, что мы решим вопрос сохранения нашего государства и сохранения нашего народа, значит, и в это болото нас толкал именно Кремль и его система власти, потому что все те деятели, которые сидят в Кремле или в Москве, особенно религиозники исламского толка, они в основном являются агентами Кремля. Вот они эту как раз против нас вот такую легенду и создали. Наша задача поэтому на Западе создать такое движение, которое мы многие годы здесь вот делали и встречались в разных странах, в разных, значит, международных организациях. Нам нужно объединить наши усилия здесь и опровергнуть эту ложь. Вот поэтому им стало легче против нас вот это все устроить и не признавать наше государство. То есть они здесь, с одной стороны, понимают, что в целом-то в соответствии с международным правом мы создали свое государство, с другой стороны, их как бы здесь сдерживает то, что мы являемся исламскими и религиозными фанатиками. Вот что, вот здесь вот эта работа, которую мы должны вести на Западе, она как раз-таки ей препятствует агентура, которая здесь заслана из числа чеченцев тоже. И мы же знаем с тобой, сколько людей здесь под разными мотивами не признают нашу легитимную власть, говорят, что ее нету, говорят, что это не надо было признавать, говорят, что надо новый, значит, сделать бы референдум о статусе. Но мы знаем эти все вещи, этого достаточно здесь. Поэтому здесь мы должны понимать, что здесь и в этом смысле было бы, конечно, хорошо, если бы у нас была бы какая-то вот поддержка на Западе. В той же самой Америке, здесь на Западе. Эта поддержка у нас нет именно по этой причине. И мы это должны понимать, и это должно нас объединить в единую команду, единое движение. И под тем, что мы сейчас на Западе, у нас находится легитимное, значит, временное правительство, президиум правительства. Это рабочий орган нашей власти, который имеет свои полномочия от нашего народа. И вот отрицая это движение, этот орган власти, эти люди, которых я сейчас вот назвал, эти движения, они практически все против этого. И тем самым они против будущего нашего народа, они против нашего государства, которое мы создали. Поэтому здесь вот я призываю еще раз, вот как и всегда, молодежь чеченскую, не дайте обмануть себя этим людям, не поддавайте этой пропаганде. Потому что реальность сегодня увидеть какая она. Не такая, как эти люди здесь обрисовывают. То они туда бросаются, то они религиозные, то они фанатики, то они демократы. Потом они возвращаются назад, потом вперед. И все это на каких основах? Кто их к этому принуждает? Кто? Ближневосточные страны, которые являются друзьями Кремля в основном.
И мы это все вот видели. Вот такая ситуация, Аслан. То есть мы должны в этом вопросе сами тоже работать, а не ожидать, что у нас на Западе есть дядя, и здесь рассказывать, и объяснять, и вести себя здесь на Западе законопослушными быть, учиться, работать, развиваться, внедряться в эти, скажем, структуры власти местные, скажем, на Западе, изучать языки. Это для нас будет очень полезно в перспективе. Вот о чем я думаю, Аслан, и отвечаю на твой вопрос. Спасибо, благодарю, Аят. Аят, здесь вот Асамбек Тутаев говорит, что Западу тоже выгодно выставлять Нохчи исламистами. Дело в том, что я согласен с вами, что здесь на Западе тоже, как и говорит Асамбек, есть такие силы, которые бы Да-да. являются исламофобами, любая форма разделения людей вот по такому принципу, по религиозному, и дискриминация их, и дискредитация – это форма фашизма самая настоящая. Ну, выгодно ли Западу, Аят, правда ли? Мы, может, ошибаемся? Но сказать, что Западу это выгодно, я не думаю, Западу было выгодно, если бы наша страна действительно по всем нормам международного права, по соответствии нашей Конституции существовала бы. Мгм. А Запад просто опасается, потому что есть две точки зрения, или три, или четыре, и они не могут как бы разобраться в этом вопросе, и они ставят вопрос первостепенный о своей безопасности, о своей экономической стабильности, и поэтому им тоже здесь, то есть мы должны здесь активизироваться на Западе. Мы еще когда вот в 99 году вот эта война началась, вот эта пятая агрессия, да, тогда я вот скажу вам, что собрался, значит, комитет, военный комитет чеченский, и на этом комитете обсуждалось, как мы будем сопротивление организовывать против России, которое началось 17 июля 99 года. Ага. Так вот, там вот в ходе вот этих всех дебатов все наши командиры войны сопротивления, батальонов, движений, разных, значит, фронтов, они единогласно все сказали, что нам необходимо наряду с тем, что мы будем сопротивляться и будем изгонять врага, нам необходимо изгнание. Также не менее важно, нам необходимо признание нашего государства на Западе. Без признания нашего государства на Западе Россия все время к нам будет суваться, все время будет пытаться нас захватить. А если у нас будут контакты с странами остального мира, и мы будем признаны, нам легче будет делать отпор и существовать, и развиваться. Вот какое было мнение у всех наших командиров. И тогда, когда это так, там собрались, там вот были приняты те-то решения, и мне предложили поехать на Запад с этой, значит, идеей, с этой работой, чтобы организовать на Западе работу по признанию нашего государства. Мы здесь много работали, много говорили, много встречались. Вот я скажу вам, что вот я показывал вам, мы были и в ООН, и в Совете Европы, и в ОБСЕ, и в разных странах встречались. И по этому поводу даже вот сегодня эти деятели нашего пытаются сказать, что здесь на Западе ничего не делали, так? На самом деле это неправда. Мы очень много здесь работали, очень много действовали. И я вам даже сейчас покажу книгу, которая была написана тогда в этой связи, в котором выказывалась эта работа. Вот посмотрите. Вот эта книга называется «Операция Идигов». Здесь около 300 листов, в котором рассказывается о той работе, которую мы вели в ООН и где. Вот видите все? Вот она, книга. Это на итальянском языке. Я надеюсь, что мы скоро ее перейдем и на русский язык. То есть эта работа велась, но в то же время активно ведется работа здесь, на Западе, вот этими
агенты влияния Кремля. Из чеченцев, из других национальностей. И эти разные рода российские здесь люди, которые ведут вот такую пропаганду. Которые говорят, что вот они говорят, вот эти Карамурза или другие там Яшины, когда вопрос, да, мы тогда можем разрешить вам выйти из состава, мол, России. То есть тем самым они говорят, я уже говорил об этом, что мы являемся якобы частью России. Это самые настоящие путинцы, последующие путинцы. Вот они кто такие. И это надо понимать. И работа, которую мы дальше здесь должны вести, она очень важна для нашего народа, и поэтому мы должны вести эту работу с украинцами, и с грузинами, и с другими странами бывшего Советского Союза. Потому что сегодня все поняли, что если Украина сегодня будет повержена, дай бог она не будет, конечно, я уверен, не будет повержена, то следующим будут другие страны, которые вышли из Советского Союза после его развала. Это среднеазиатские республики, это закавказские и все. Мы это знаем. Вот такая ситуация, Аслан. Отвечая на твой вопрос. Спасибо, Аят. Спасибо. Вот Иркин задает вопрос. Наш сегодняшний стрим назван «Трамп готовит сюрпризы Путину». И вот в связи с этим у Иркина вопрос. Украина будет бить ракетами по Санкт-Петербургу или по Москве вроде добро дали? Будет вопрос. Ну, здесь вот мы уже в прошлый раз проводили такой стрим с тобой, так? На самом деле Трамп сказал, нет, я такое не говорил. Вот я слышал, что он сказал. Вот ему задали, вот и говорили, что позволили. Нет, я такое не говорил, этого не было. Но Трамп, он неоднозначен, поэтому он пока что не знает, что он, когда примет какие-то решения, но мы вот видели, как он приняли решение, ударили по Ирану. Да? Ударили по Ирану, бомбу, все такое. И почему? Какие-то причины. Сейчас, видимо, Трамп раздумывает дальше. Нельзя вот так вот сидеть. Это он все надеется, допустим, что может быть, я имею в виду, планы его, что у него в голове никто не знает, только он сам. И планы его таковы, он, видимо, экономические отношения хотел построить с Путиным, и на этой основе, значит, так, чтобы это было, война не нужна, нужно экономические взаимоотношения. А тот не хочет, у него есть свои там, видимо, другие цели имперские вместе с Китаем и другими странами, и они не хотят. То есть они почему не хотят? А потому что если он пойдет на эту, скажем, на эту дорогу, то Путину потом придется или систему власти менять. Он не хочет уходить, он не хочет, чтобы после того, как он ушел, туда пришли какие-нибудь демократы настоящие или какие-нибудь народные освободительные движения, которые захватят эту власть и будут каждый год ее менять. И потом все Путины и все, кто вокруг него были, будут все изловлены и посажены и наказаны. Они же это знают. Вот в чем вопрос. Спасибо. Спасибо. Михаил Фридман задает вопрос. Добрый вечер. Демократическая Ичкерия будет похожа на европейскую или это другая модель? Спасибо за ответ. Что значит на европейскую? Ну, на европейскую. Демократическая наша страна, значит, в Конституции сказано, это суверенное, значит, независимое демократическое правовое государство. Прямо это сказано. И все остальные более 100 статей, в ней об этом говорится. Там свобода вероисповедания, естественно, там, значит, и другие, защита личности в первую очередь. А чем она похожа должна быть на европейскую? Европейская, это она будет похожа на те основы, которые заложены в этой Конституции.
Вот она заложена, и эта Конституция принята в 92 году 12 марта. А что, отдельно, европейские отдельно, что ли? Там будут чеченцы, там будут граждане нашей страны, и там не только чеченцы, и другие национальности у нас там жили много. И сейчас в этом плане они могут вернуться и жить в нашей стране. Могут, в принципе, так? Но надо освободить территорию и восстановить нашу легитимную власть. И та власть, которая там была, никогда не была таковой, как вот сейчас обрисовывают. Да, нам да, нам обрисовывали, да, нам говорили, на нас навешивали ярлыки. В то же время это и было, да, нарушение было. Но с точки зрения нашей Конституции сказано, что любые решения, принимаемые кем бы то ни было, властью или партией, движением, или, значит, президент и парламент, которые противоречат основе нашего государства, вот то, что я назвал, является незаконным, не применяется судом, и граждане, значит, не обязаны это выполнять. Вот статья, которая есть, номер 1, о которой я говорю. Нам необходимо вернуться к этой основе, и на этой основе и мы создали свое государство. На этой основе был проведен референдум 25 ноября 90 года и принята декларация нашего народа, собрав делегатов со всего мира. От каждой, скажем, 1000 человек один делегат со всего мира, начиная от Америки и Азии, везде, где наши люди жили. И такое решение было принято. Так что здесь сейчас вот эти, скажем, страшилки, которые против нас вот так навязывают, это все, конечно, нужно убирать, и это нужно восстанавливать. Почему так случилось? Вот я, к примеру, говорю ему, Фридману, да? Так случилось, потому что когда мы создали свое государство, и мы хотели жить мирно с остальными государствами, в том числе и с Россией, Россия этого не пожелала. Почему она не пожелала? Потому что при развале Советского Союза Ельцин и его команда тогда запланировали развалить Советский Союз и затем, значит, разойтись, чтобы сойтись. Это был лозунг Ельцина, если вы помните. И вот у них это была экспансия заложена в этом, значит, лозунге. И они начали просто окружив нашу территорию, заслав к нам разного рода агентуру свою, тогдашние коммунистические движения, КГБшники, и все делали для того, чтобы захватить наши территории. 5 агрессий было. Только в 5-й агрессии им удалось захватить нашу территорию. Но власть наша, она есть, она создана законно. Вот о чем идет речь. Мы говорим, что наш народ не является таким, каким вот сегодня в мире его, значит, изображает. Наш народ мирный народ, никогда ни на какие страны не нападал, ни народы, и хочет мирно жить со всеми другими, сказать, народами и странами вокруг себя и развиваться. Вот такая ситуация. Не это похоже на европейскую или на американскую. Нет, этого нет. А вот основа вот такая у нас. Спасибо, Аят. Михаил Фридман продолжает вопрос. Как известно, на Кавказе особое отношение к отдельным меньшинствам. А как с этим разберутся в Ичкерии? Ведь там менталитет совсем другой. Мира вам и добра. Не понял, как отдельным меньшинством? Да, с отдельными меньшинствами, и у нас или у них менталитет какой-то другой, совсем другой. Что имеется в виду, я не понял. Ну вот смотрите, вот возьмите в Европе там все это, чуть ли не все северные страны Европы, да? Если говорить о том, что вот там вот говорят, что в этих странах религия является государственной религией. Но в то же время это демократическое государство. О чем это говорит? Это говорит о том, что вы, пожалуйста, можете исповедовать свою религию, но вы все обязаны выполнять все статьи Конституции и следовать этому. Строго следовать должны этому.
Какие там меньшинства будут или нет, это будет решать, скажем, правительство, это будет решать народ, это будет, если идет речь о каких-то там вот, значит, ЛГБТ и других, это вопрос отдельный. Этот вопрос отдельный, это вот вопрос у нас никогда раньше не было, с этим мы сталкиваемся впервые, собственно говоря, и я думаю, что это впервые нам навязывает тоже этот Кремль порой всего, подтягивая нас в это состояние. Но в соответствии с нашими, значит, принципами, законами, это будет решаться на уровне государства, конечно, вопрос. Вот так? Спасибо, спасибо, Аят. Аят, вот в прошлом стриме мы с вами обсуждали а, ВЧК, Да-да, всероссийский, говорю, всемирный или Чеченский конгресс. конгресс, да. И в нем, ну, вот мы очень много интересного вы в прошлый раз рассказали, и сегодня мы как бы хотели бы продолжить эту тему, и что бы вы могли бы сегодня нам рассказать вот по этой очень важной теме? Вот сегодня, знаете, вот сейчас, когда я вам задавал вопросы, здесь один человек, когда вы говорили про легитимность президиума правительства и так далее, он сказал, что, ну, сейчас точно не помню, вопрос был, ну а кого признавать, если на бумагах его нет? И, например, Ахмед Закаев, который изображает из себя сторонника независимой Ичкерии, ну, одновременно признает Чечню частью России, и Кутаев, его ближайший подельник, и он об этом, ну, в принципе, они не скрывают это, их так называемый замминистр иностранных дел на фоне российского кадыровского флага, российского оккупационного чеченского флага, они выступают, и всех это все устраивает. И с одной стороны выглядит так, что вот они легитимны, потому что их русские признают, то есть Чечню внутри России, частью России. А вот вы, наш президиум, наша Ичкерия, они нелегитимны, потому что их не признают. Вот можете рассказать поподробнее и про эти ВЧК, это очень такое хорошее название, и про вот этих всех предателей, которые были и которые сейчас есть, и абсолютно нагло, беспардонно действуют, и им помогают здесь, на Западе, самое главное. С ними общаются, их в Украине принимают. Здесь Англия там содержит Закаева, прекрасно понимая, лучше меня, например, понимая, чем он занимается и так далее. Пожалуйста, можете рассказать. Да, это у нас вторая часть нашего стрима. ВЧК – это Всемирный Чеченский конгресс, так называемый, который прошел в Копенгагене в конце октября, начало ноября в городе Копенгагене. Это так называемый Всемирный конгресс. Он не был уполномочен от нашего народа. Это был конгресс, который собрали российская агентура, пригласив и туда и наших беженцев. Назвали его Всемирный конгресс, на котором был принят как бы, значит, документ, резолюция, которая была, значит, предопределена теми встречами, которые были проведены в начале в Швейцарии в 2001 году, потом в 2002 году в Лихтенштейне. И там везде вот есть статья, которую я здесь говорил. И внизу вот нашего прошлого стрима я там поставил эту, не знаю, убрали или нет, поставил внизу ссылку на эту, скажем, статью из Вашингтон-Поста, где там Фредерик Стар, директор Института Средней Азии и Кавказа, рассказывал о том, что он был на этих двух встречах и был удивлен. Но вначале он думал, что там не будет никакого, значит, единства, но был удивлен, что так называемая чеченская сторона и российская сторона были едины в том, что территория Чечении является частью России, и на этой основе, мол, нужно остановить войну.
И вот в итоге уже по прошествии, значит, вот этих двух встреч, на одной из которых был, значит, приглашен, не то что приглашен, мне президент Масадов говорил, что срочно надо мне быть там. И я приехал туда, в Женеву, в первую, так, на первую там встречу, чтобы там участвовать. Но они должны были мне сообщить, где они находятся. Но на самом деле эти люди, там был этот Ахмадов Илесь, наш такой бывший министр иностранных дел, например, Лёма Усманов, наш представитель, там еще некоторые с нашей стороны. Так они мне там 2-3 дня не давали место свое расположение, где они ведут эти переговоры. Потом выяснилось, что после вот того, как я все же приехал туда, на конец этой ситуации, они, значит, себя построили какие-то спектакль там, что якобы... И мне они не сообщили, что они делают. Хотя я попросил у них протокол, они мне обещали, что вышлют этот протокол заседания этих 2 дней, что они там говорили. На самом деле они мне не давали его, не дали. Потом они встретились в Лихтенштейне, я говорил, и там тоже они продолжили вот эту идею о том, что решить вопрос надо в составе России. И этом процессе уже во втором участвовал Закаев, Ахмадов и другие тоже наши деятели. То есть они принимали там документ, и этот документ о том, что они приняли, итоговый документ они приняли уже, как я сказал, в Копенгагене в 2002 году. И вот в этом документе, вот по итогам вот этих 2 предыдущих встреч, они приняли документ, из которого следует, что якобы от имени всего чеченского народа, Всемирный якобы чеченский конгресс принял решение, что мы являемся частью России, так, частью России фактически, так, и нет там ни одного слова о нашем государстве, которое создано и переименовано было в 1994 году как Чеченская республика Ичкерия, а там была Чеченская республика, которая в декабре 1993 года вписала незаконно Россию в состав России. Они апеллировали этим названием нашей территории, а тем самым они говорили о том, что мы являемся частью России, и потом они предложили там, значит, рассматривать вопрос войны и остановки вот этого военного противодействия на основе плана Хасбулатова, который говорит о том, что мы являемся тоже частью России. Вот этими делами они занимались, и там вот четко и ясно это все прописано. То есть эти люди после этого продолжат здесь уже в тайне от наших людей, и потом, значит, наворачивая разные другие ходы, уже на религиозной основе, потому что религиозная эта пропаганда сильно, значит, стала тогда вот нам внедряться. Хотя религия этой проблемы у чеченского народа нет. Эта проблема, она ее внесли нам, как будто бы мы не совсем, мол, это мусульмане, не совсем верующие. И вот это внесли и начали вот противодействие у нас в республике. Дело в том, что Москва планировала у нас разного рода противодействие создать, гражданское действие, противодействие. То они, значит, тейповые съезды проводили, то они проводили горные чеченцы, южные чеченцы, плоскостные чеченцы, то они проводили еще какие-нибудь тукумские какие-то движения, и ничто у них не проходило. И вот в конце концов уже в 99 году, до 99 года, они при помощи вот исламских вот этих деятелей, руководителей, которые есть на Ближнем Востоке, сумели туда внедрить, но это делала все Москва, они вагоном засылали нам разную литературу, вагоном раздавали, и когда наша страна была оккупирована, тогда они что делали в 99
с 97 по 99 годы, оккупировав ее полномасштабно по всем направлениям, оккупировав территорию нашу, окружив ее, они начали вот этим вот религиозным деятелям преподносить и давать им возможность, чтобы людям они давали нашим... Ситуация была тяжелая, конечно, послевоенная. Так вот, они по одному мешку сахара, по одному мешку муки или еще что, или деньгами начали помогать людям. И в разных селах параллельно строили другие мечети. Люди, вот, допустим, были бы на Западе церкви, допустим, так, какого-то направления, или протестантского, или, скажем, какого-то другого. А здесь рядом строят другие церкви, утверждают, что та церковь, она не божественная. Вот это противоречие нам, вот они как вот впихивали, и в итоге получилось, что вот так вот им удалось в этой ситуации, главным образом, потому что у нас закончился ресурс людской и скажем, политический. Ситуация была так развернута, что весь мир против нас как бы выступил, и не то, что выступил, молчал и не помогал нам, собственно говоря. Хотя мы выступали, говорили, были какие-то формальные заявления, формальное осуждение, но никаких действий в нашу сторону не было тогда. Хотя на самом деле мы действовали в рамках международного права. Вот такая ситуация складывалась. И вот они вот в этом Копенгагене принимают вот такие решения. Эти люди. И теперь эти люди, о которых сейчас ты назвал, они здесь на Западе и в самой Украине действуют и дальше вот таким способом. Они вчера они были демократами, а в 2007 году они заявили, что власти нет, и президента нет, и мы здесь власть. Потом говорят, что они демократы, через 10 лет они принимают решение, что они являются уже на основе религиозной конституции, которую они сами нам подсовывают, хотя никакой конституции никто не принимал в этом плане и не мог принимать. Вот такие вот действия происходят здесь на Западе, и мы должны понимать, что вот это ВЧК как раз-таки есть тот отправной пункт, когда эти люди, которые сегодня здесь находятся, они на этой базе действуют, и Кремль с этого момента воспринял их своими и здесь им помогает. Помогает им финансово, и политически, и организационно. И они, ничего не стесняясь, говорят, мы демократы, они говорят. А в то же время у них принято решение, на их сайте висят документы о том, что они все решения принимают на основе Корана и Сунны. В то время как есть у нас своя конституция, и проблемы с религиозной проблемой у нашего народа нет, как и у других народов, в принципе, так? Ну, уже вот такая ситуация, связанная с этим ВЧК. ВЧК – это название Всемирный чеченский конгресс, и там была принята такая резолюция. Вот я прислал тебе, мы ее, наверное, внизу вот опубликуем, после того, как закончится этот стрим. Пусть смотрят, люди видят. И молодежь должна это тоже понимать. Реальность совершенно другая в мире, и мы должны понимать, что если мы не будем над этим трудиться, в итоге через 2-3 поколения фактически мы можем исчезнуть как народ, как, скажем, территория, которая была бы веками, там, тысячелетиями мы там жили на этом, скажем, на этой территории нашего государства сегодняшнего, хотя она была во много раз уменьшена, потому что когда ее захватывала Россия, она потом эти территории раздавала соседним, скажем, народам и республикам так называемым, и наша территория, она уменьшилась в разы. Вот такая ситуация, Аслан. ВЧК, еще аббревиатура, вы об этом знаете, но еще это расшифровывается как Всероссийская чрезвычайная комиссия по борьбе с контрреволюцией и саботажем. Позже Да-да. по борьбе с контрреволюцией, спекуляцией и преступлением по должности.
Это был первый советский орган государственной безопасности, созданный 20 декабря или 7 декабря 1917 года по инициативе Владимира Ильича Ленина и возглавляемый Фридрихом Эдмундовичем Дзержинским. ВЧК действовала с 17 по 22 год и была упразднена 6 февраля 22 года, передав полномочия ГПУ при НКВД РСФСР. Хорошее название. Это не случайное совпадение, я хочу сказать. Это не случайное совпадение. И они именно эти принципы хотят возрождать в империи нынешней. И этот съезд тому. И кто вот там участвовал в этом съезде, некоторые из них, которые там сидели на этом так называемом съезде, в принципе не понимали, что это такое. И там были приглашены люди не только, скажем, наши, там были приглашены и бывшие политические деятели, некоторые действующие деятели на этом съезде были. И вообще фактически никто там ничего не сказал, и там присутствовал этот Хасбулатов, присутствовали некоторые люди от нашей власти, так называемых руководителей. Это было вот такая работа велась на Западе. Я же не случайно сказал, что когда мы собрались, тогда еще в Грозном, собрались в 99 году, все командиры движений, все сопротивления, которые батальонов, движений, фронтов, все однозначно заявили, что нам необходимо признание нашего государства в мире. И на это мы должны очень сильное влияние, и оно играет в нашей борьбе. А эти как раз таки, понимая это, они это и заявили. Это имелось в виду именно признание нашего государства остальным миром. Вот что имеется в виду, Аслан. Спасибо, Аят. Сейчас вот то, что происходит вокруг Чеченской республики Ичкерия, на ваш взгляд, Аят, почему чеченское общество не поддерживает столько вроде денег вкладывается, столько вроде там рекламы делается, хотя это все так по нарастающей, если больше народу будет поддерживать, то больше будут вкладывать, соответственно. Но постоянно поступают жалобы, что у них там, мы видим, что чеченский народ их не поддерживает. Почему, несмотря на вот столько вложений, чеченцы не поддерживают вот этих симулякров? Как вы считаете? С чем это связано? Люди разбираются, люди знают, кто такой Закаев, люди знают, кто они такие, хотя там есть люди, которые, вроде бы кажется, что они борются по-настоящему, я имею в виду вокруг, обманутые кто-то по какой-то другой причине. Я иногда теряюсь в догадках, я уже не знаю, что этими людьми движет. Они мне говорят о том, что Ахмед Закаев работает на Русню, и все равно начинают там дальше какие-то там контакты с ним иметь. И вот я теряюсь в догадках. Я знаю, что эти люди, мне кажется, эти люди искренни в своих побуждениях, но все равно почему-то они прямо, открыто не говорят, вот как мы говорим об этом, что вот так-то так. Почему не поддерживают народ? Ты же знаешь, менталитет нашего народа, наши люди очень терпеливы до определенного момента, так? И поэтому не хотят, они намекают, говорят, есть выступающие многие, которые осуждают его, есть вот эти дела, он там пишет какие книги, сочиняя из себя какого-то героя, делая. На самом деле этого нигде нету. И эти люди, которые сейчас там крутятся, этот и другие, в основном ближнее его окружение, за исключением одного или двух, вообще не были на фронте и были в основном пребывали где-то там в Москве или еще в других местах. Мы это знаем. Наши люди просто, понимаешь, дело в том, что, насколько я понимаю, здесь на Западе тоже нет однозначного какого-то отношения к нашему вопросу, так, с самого начала. Ведь они заключили, что якобы
чеченская территория является частью России. Тоже фактически Запад это заключил и Да. утверждает. Вот я сколько был на разных международных организациях, там и в ПАСЕ, и в других, везде, они исходят из того, что якобы территория Чеченской Республики часть России. Когда им задаешь вопрос, по какому праву вы это говорите, они молчат. Я это задавал вопрос и президенту ПАСЕ, я задавал это генеральному секретарю ПАСЕ там, и другим. Они начинают вот так вот пожимать плечи и говорят, ну, знаете, сейчас есть реаль-политик, там еще такое, оно как-то сейчас вот действует. А где оно? Где оно? Они молчат. То есть вопрос происходит от того, что сегодня, мне кажется, все больше и больше вопрос в том заключается, да, что России удалось в силу своей военной, экономической и вот этой ситуации давить на то, чтобы мы, Чеченская Республика, была не признана, а это стало отправной точкой экспансии, которая развернула Россию против остальных стран. Она пошла потом в Грузию, в Украину, снова Украину, Молдова, Беларусь. Вот это было тогда, а надо было это тогда делать. Сегодня, видно, они это понимают, я думаю. Но если они это не понимают, мы должны сегодня об этом говорить. Не молчать, открыто говорить, чтобы они поняли, что в чем дело и как вопрос должен решаться. Вопрос должен решаться одновременно, если будут решаться, и я думаю, уверен, будет решаться вопрос по деоккупации территории, освобождению территории Украины. Это должно означать однозначно, должно означать освобождение из территории Чеченской Республики, Ичкерия, Грузии, Молдовы и других территорий, которые захватила Россия. Иначе это будет просто, знаете, полумеры. Это будут полумеры, и это будет не защита интересов в рамках международного права, в рамках, значит, международных принципов. Вот о чем речь. Здесь вот такая ситуация. И в этой борьбе мы должны здесь на Западе и по всему миру даже вот так вот поднимать наши вот эти принципы и бороться за это. Вот о чем речь, мне кажется, вот так. Я убежден в этом. Ага. Спасибо, Аят Баркал. Баркал Дересваль. Здесь вопрос от Эда. Вопрос Аяду. Наши СМИ, американские, то есть, говорят о том, что Трамп обсуждал вопрос с Зеленским, не обороняться нужно, а наступать на фашистскую Российскую Федерацию. И только тогда можно выиграть войну. И мы готовы предоставить все, что необходимо. Как вы считаете, Аят, вот по этому поводу он опровержений не делал пока еще, но как вы считаете, что это может значить? И если это так, то ожидается ли в ближайшее время наступление или мощная атака на Русню? Нет, она не ожидается, она уже давно идет. В Курской области Украина вошла и захватила территорию. И сейчас те территории, которые они отбили якобы на там, в Курской области, Украина вновь успешно, вот я вижу, сообщает, что успешно снова оттуда выдавливают российские войска. Так что это заявление, это территория России, это законное право, которое могут, значит, Россия, украинские войска войти туда, потому что это территория агрессора. Мы когда вот тоже, почему наши люди шли и в Буденновск, и в Первомайск, потому что это была территория агрессора, на территории агрессора. Они вошли на нашу территорию, и мы, естественно, могли тоже пойти туда и там воевать. Вот о чем идет речь. Я думаю, что Трамп здесь, если он это заявляет, он это делает правильно. Заявление правильно. Отлично. И необходимо, чтобы вот в этом это покажет и населению России, что Путин не так уж и крепок. Он крепок только тем, что его вот эти вот
азиатские страны и помогает ему. И посмотри, как он, значит, вот за столько времени, уже 3 года прошло, он не захватил территорию не больше, чем Люксембурга. И требует теперь, давайте мир и отдайте мне эти территории, которые раньше входили, ну, в Украине в состав, допустим, Днепропетровска, Луганска и других территорий. Отдайте мне их. Вот посмотрите, вот что это такое. Вот такова, мне кажется, ситуация здесь. Благодарю. Сгрей спрашивает, как думаете, будет ли Трамп держать свое слово через 50 дней и введет санкции, которые обещал? Ну, мне, по крайней мере, хотелось бы верить в это. Будет или не будет, я не могу сказать, но, по крайней мере, верить в это. И я думаю, он близок к тому, чтобы, значит, принять какие-то конкретные решения. Близок, потому что уже сколько можно вот так вот обманывать его, можно сказать, да, и создавать впечатление, что он чуть ли не является ведомый Путиным. Наверное, это ему надоест, я так думаю. Надоест, и если вот этот план, который они сейчас готовят, да, Мгм. они его выйдут, то посмотрим, что это такое. Мгм. Всё. Аят, каждый день на фронте Россия теряет более тысячами ликвидированными и ранеными. Как вы считаете, как долго Россия может продолжать в таком темпе, имеется в виду русский народ, с учетом и информации, и доступа к информации, и интернета? Как долго русский народ может, российский народ может позволить себе умирать вот в этих ФСБшных путинских войнах, терять по тысячу, более тысячи человек убитыми, ликвидированными и ранеными в день? Просто. Ну как это долго? Ведь продолжение войны на изматывание – это в пользу Путина, а не в пользу, скажем, Украины. На территории Украины идет же война. И Да. туда она засылает людей, туда бросает ракеты. Выглядит как, значит, что вот там фашистский режим, что там бандеровцы, ведет полную пропаганду против этой. И население самой России, оно действительно ему верит, потому что день и ночь идет пропаганда. Они выключили все возможные виды, чтобы там интернет и другое, которое может против их пропаганды, говорят, они выключили, и все там вот то, что мы говорим с тобой, сейчас они не могут слышать, и там по другим каналам тоже не будут слышать, но зато они круглые сутки вот обрабатывают население, общественное мнение. И там вот выступают, они действительно верят в то, что говорит Путин. Вот в чем дело. Поэтому здесь сказать трудно, как это будет долго или недолго, но, по крайней мере, ему это выгодно, и поэтому он продолжает. Он будет запрашивать 30 тысяч, скажем, еще он хочет запросить корейцев, потом еще кого-нибудь затаскивать, и чтобы они воевали. Вот что они хотят. Это для Путина как раз-таки то, что ему надо. И в то же время он переводит всю промышленность на военные рельсы. То есть он готовится к длительной войне. Мы же знаем, что даже круглые сутки они готовят и производят военную технику, снаряжение, снаряды. Это же известно. Так что здесь говорит о том, что как долго это может быть, трудно сказать. Но это в их интересах. Мгм. Ну, я имел в виду само терпение русских, ведь когда мы их Но уничтожали. они же подвержены, я понимаю, они же подвержены, вот если иногда приходится ты слушать, да, и даже вот иногда, когда вот некоторых твоих знакомых, моих знакомых, иногда через какие-то связи, так они ведут себя достаточно странно. Я иногда полагаю, они не могут это говорить, потому что если они что-то скажут, их по 5, по 7 лет, а то и меньше,
могут даже, если в интернете где-то лайк поставили, посадить их. Это ж так? А с другой стороны, раз они вот в таком состоянии находятся, то они уже в это и верить стали, наверное. Мне так кажется. Вот Мгм. такая, они говорят, что Запад хочет развалить Россию, хочет, чтобы все мы, наши народы, начали друг другу воевать, чтобы кровь наша лилась и все такое. Это наш враг, это то. Они такую пропаганду ведут. А здесь эти сидят, их агентуру, которую я называл, там проводят какие-то съезды каких-то парламентов, которые когда-то были, восстановили, и, мол, говорят, вот мы там сейчас вот развалим вот эту Россию, такую по территории. И это дает возможность Путину говорить, вот смотрите, они сидят там, и всю нашу вот страну делят, и хотят, чтобы мы дрались, и наша кровь между нами лилась. Это наши враги. Это, мол, такие-то власовцы и бандеровцы. Пропаганда – это большое дело, понимаете? Мы же знаем это. Большое дело. Ну, такая ситуация, Аслан. Да, Баркал. Ну, вопрос немножко из другой области. Считаете ли вы высказывание, вот маршрутка задает вопрос, считаете ли вы высказывание Зелимхана Индарбиева о предательстве исламского мира закономерностью или это вынужденная мера? Я не совсем услышал тебя, Аслан. Скажи, считаете ли... Считаете ли вы, человек с именем, с ником Маршрутка задает вопрос: считаете ли вы высказывание Зелимхана Яндарбиева о предательстве исламского мира закономерностью или это вынужденная мера? Дело в том, что действительно Яндарби Залимхан был направлен в вот эти арабские исламские страны для того, чтобы они оказали помощь нашему народу по изгнанию, скажем, агрессора. И там он не нашел этой поддержки. Он в этом направлении вначале очень сильно был заинтересован, потому что Запад и европейские страны, и все никак нам в этом вопросе не помогали и отворачивались, вот я вам рассказывал. И он ушел вот в этот исламский мир, и там пытался этот вопрос как-то решить. Да, они между собой, я же говорю, они между собой, эти страны исламского мира. Вот я, к примеру, вам приведу. Есть организация исламского мира, в которую входят все эти страны. И вот, когда я встречался ООН с президентом этой организации, извините, здесь вот у меня что-то пошатнулось, встречался с этой президентом, его звали Мунир, это 2001 или 2002 год, сейчас точно не припомню. И я ему сказал, что мы хотели бы, значит, рассмотреть, чтобы рассмотрели вопрос помощи нашему народу, который гибнет от этой империи. Так он мне прямо ответил, у исламских государств своих проблем много. Вот прямо говорит. И если вы свое государство создали, и его не смогли отстоять, мы вам сейчас ничем не можем помочь. Если вы его отстоите, и если вы пожелаете, мы вас возьмем, примем в нашу организацию. Вот ответ. Это меня вообще поразило. Примерно такое же заявил, что вот такая ситуация, заявил Яндарбиев. Он сказал, что они не хотят нам помогать. Это с точки зрения религии, которая записана, скажем, в разных аятах и в разных, значит, суннах. С точки зрения, если мы, мол, единоверцы, они должны нам помогать, но этого я здесь не вижу. Вот что он сказал. Он мне звонил и говорил тоже об этом. Да, это было. И мы это видим. После того, как его в Катаре, значит, русские агенты убили, они эту агентуру, которую убили, отдали Кремлю, и их на красной дорожке встречали. Вот какая ситуация. Понимаете? Это не то, что закономер, это говорит о том, что религия здесь не играет роли. Религия играет роль в помощи и, скажем, укреплении государства в каждой стране.
А в религии, если вы верите в Всевышнего, в Бога, вы верующие, это ваше отношение к Всевышнему. А делать из нее партию, делать из нее военное движение не стоит. Вот что я думаю по этому поводу. Мгм. Да. Спасибо, Аят. Эд задает вопрос. Я думаю, в течение 50 дней Украина получит все необходимое. На 51-й день начнется массовое наступление и капитуляция фашистской Российской Федерации. И капитуляция фашистской Российской Федерации не за горами. Что вы думаете по этому поводу? Я буду рад, если это будет так, как говорит Эд, и вместе с ним поддерживаю его. Да, я присоединяюсь к вам двоим тогда. Да, Будем вместе тогда. да. Так, так, Ну что, заканчиваем, если вопросов нет. так, сейчас, секунду, Эд, я сейчас комментарий просмотрю. Я сейчас гляну, здесь у меня есть некоторые люди, готовы ли они задать вопрос. Есть вот здесь вопросы задать, кто хочет, в телеграм-канале есть. Слушатели есть, но пока вопросов тоже нет. Да, все скромно предпочитают молчать. Ну, давайте, Аят, если больше вопросов нет, в принципе, мы уже полтора часа Давайте на в этом эфире. закончим. Надо будет внизу вот выставить вот этот, когда ты будешь делать, там Ссылку на выставить, статью. да, вот эту, вот которая там, это не то, что статья, там этот, про это, То, что ты ВЧК, мне вот, прислал. ВЧК, вот, да. Ага. Мгм. Вот эту фотографию, то, что ты имеешь в Да, виду. да, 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 чтобы люди видели. Фотографию здесь нельзя, наверное, помещать, наверное, да? Нет, там же оно как фото где-то внизу, не знаю я как там. Ну, Ну, я посмотрим. разберусь, я сделаю Да, это. да. Окей. Хорошо, хорошо. Выйду, до вторника тогда. Да, да. Постараюсь завтра я сам провести, а так вместе с вами, Аят, тогда вот до вторника, следующий Да, стрим. да, хорошо. Спасибо вам, Аят, спасибо всем. Всем спасибо, кто слушал нас. Спасибо за вопросы. Это очень важно. Всего самого хорошего. До свидания. Адикюэль Машойль. Адик Машана.